вы на канале Разборова Ксения. Сегодня я буду играть в Play-Doh. Вот у меня 6 баночек Play-Doh. И сделать я хочу вот такой вот домик. Затем вот такой цветочек. Вот такая у меня есть станция. Но она не сегодняшняя. Мы ее не сегодня купили. Вот так я делаю эти штучки. Вот такой домик получился. Аккуратный такой весь. Сейчас я все с него сниму лишнее. И получится красивый домик. Вот так вот я все аккуратненько снимаю, чтобы не снять, чтобы не порвать домик. Вот такой домик у нас получился. Пряничный. Я вот так вот как будто его съела. Ням-ням-ням-ням-ням. Дальше я хочу сделать цветочек. Он будет у меня фиолетового цвета. Вот такой цветочек. Вот он будет фиолетового такого цвета. Вот такой получился. Сейчас я вот так вот аккуратненько сниму. Вот. И аккуратненько вот так снимаю, чтобы не порвать сам цветочек. Вот такой цветок у нас получился. Я вот так вот этот пряничный цветочек съела. Ням-ням-ням-ням. И еще я хочу сделать зеленого цвета круассан. У меня тут вот на самой станции сделан. Сейчас я эту станцию поближе покажу. Вот эта штучка, она у нас вот здесь. А круассан я хочу сделать вот этот. Сейчас получится красивый круассан. Вот такой. Я сейчас все сниму, с него оборву, чтобы получился красивый круассанчик. Вот. Такой круассан у нас получился. И вот такая баночка у меня с зеленым цветом. Сейчас я ее открою. Вот. Сейчас я вот круассанчик. Ням-ням-ням-ням-ням-ням. Всем пока-пока!